Всем привет! В прошлый раз я показывала, как делала я речку, но не показала, что вот здесь вот надо, чуть покажу, не знаю, получится, видно, отрезать как пятачок. Вот оттуда идет сок, с другого может откуда-то еще, и вот сам сок немножко видно, собирается вот такой, стоит. Сок дает, и мы пьем его. Я забуду его да, пить. Да, пей. А? Так, пей. И зашла сюда Маглит, хотела курицу взять, но ее не было. Я взяла конфеток. Вот такие. Они резинка идут. Вот такие вот конфетки. Они внутри желейные такие. Да, как клубничная. Да. Я сюда только положу. Да, вот она, интересно. Это мне. Нет, И эти точно такие же, только идут они как арбузные. И вот этим. И вот такие вот конфетки взяла. С орехом. С орешком, да. Я хочу айбу. А я сейчас буду пить конфетой. А что же давала вам конфеты сейчас? Нет, это не то. Вместе с конфетой? Как-то не так ты делаешь совсем. Я хочу тоже чай пить. Но я тоже буду чай пить. Уже набираем. Да. Все? Попила? Я думаю, куда конфету положить. Вкусно? Чуть-чуть. Да, но не с конфетами это делают, Никита. Попрыгунчик. А ты все играешь, да? Да. Я уже посуду помыла. Молодец. Еще все пьют молочко. Такое молочко. Кого конфету тут? Кого твои? Нет. Вот Максим уроки делает. Одел куртку. Не одел, я ходил за этим. А что не снял? Биму кушать давал. А все? И все. И калитку закрывал. Максим! Где? А снять почему? Почему не снял? Ну, надо писать. Где Максим Арбези? Максим продал Арбези и не хочет говорить. Ой. Нет. Ты играешь с машинкой? Да. Дарина только с ванной. Ай, аккуратно. Кто делал, подметайте? На пылесос. Я уже убирала веником. Что делали? Это посылает такую машинку. Наоборот, первый, знаешь, зеленый. Максим, а где зеленая машинка гоночная? Там, побольше зеленый. Так приятно, да, такая? Да, шарик такой интересный.
И такие крупные вообще. И такие красивые. Синие боссы вес. Машинка у тебя летает, да? А не едет. Раз и полетела, да? Вот это Всем привет! Сейчас мы покушаем и будем делать уроки, убирать, мыть посуду, да? Арбиз мы наполним, банки вот так собрали. На красоту будет стоять. Вот начинаем делать уроки. Я вот это пишу. У меня такой А всегда. я буду делать математику. А ты тоже иди убирать. Я буду посуду потом мыть. А папа потом будет смотреть. Вот Настя делает уроки. А ты почему не убираешься? И я делаю математику. Виталия, а что ты делаешь? А? Расскажи, что ты делаешь? Зрителям расскажи, что ты делаешь. Лазишь у Максима, да? Учебника. Вот такое у нас часто бывает. Никита, Виталина лазит у нас. Залезут мне даже бывает на полку и лазят. Да, Виталин? Лазишь? Вот. И бывает разрисуют тетрадки. Вот такие маленькие. Учебник нарисует, где писать. И Никита, и Виталина. Читает. Да, Анжел? Сидит на пылесосе, а папа не разрисает. Классно. Модно просто. Круто. Да, Виталин? Круто? Анжела сидит. Круто Анжела сидит? Откуда это? Найду. Там. Принесла. Там. Круто, Виталина? Анжела сидит. Да? Круто? Круто, да? Не знаю, и бит просто зайк. Да, Никит? Нет. Да, би просто зайк. Нет. Да, ничего ты меня забрала и забрала. Ну, такой мою баночку забрал. Да? Ты перевесила на сорок. И сын на сорока. На! Ри. Няу-няу-няу. Now. Никита, вот смотри, здесь надо вот это вырезать. Вот эти вот все. Раскрашивать их. И куда их клеить? Можно сначала раскрасить, потом вырезать. Куда их клеить? И все. Куда их клеить? Отдельно просто как картина будет. Я так понимаю. Нет, Что нет? надо вот эти вырезать. Ну, сюда клеить. Не маленьковато. Раскрасить небо, наверное. Приклей на место розовой ракушки веселую морскую звезду. Вот она, да? Только ее надо будет вот именно такого вот размера. Так я понимаю. Ой, Ты приготовилась в школу? Смотри, у тебя руки разрисованы.
Сейчас я Как Серж на покажу, уроке делала. какой клей. Вот такой, фиолетовый. Фиолетовый клей. Виталина тут художничает. Виталина. Да вы девчонка. А с Никитой сейчас будем вырезать аппликации. Такую. Отсюда вырезать, отсюда. А потом Отсюда. Да, Никита. Где твои ножницы? сюда надо клеить. Угу, да. Никита, где твои ножницы? Ну, черепашка такая есть. Виталин, сотри еще заново, давай. Стой. Давай, я. Вот так вот сотри. Давай, я. Так, стирай все. Все. Никита, я нашел. Вот такие можно идти стихом. Угу. Нажи волосики поправь. Клей убери в сторону. Давай. Стирай. Первый я буду черепаху. Давай. Наверное, первое задание нужно. Да тут без разницы. Здесь вот первое задание. Это в конце. Вырезать. Это тебе покажу. Только аккуратно. Ты что делаешь? Вот так надо. Да, Никит, ты неровно начал.